Утро в школе началось спокойно, коридоры постепенно заполнялись привычным шумом шагов, смехом и гулом разговоров. Длинные лампы под потолком мерцали холодным светом, отражаясь на чистом линолеуме. Между потоками учеников осторожно шагала Даша, тихая девочка, которая всегда старалась приходить чуть раньше, чтобы избежать толпы и ненужного внимания. Она прижимала к груди тетрадь, будто щит, и смотрела в пол, чтобы никто не поймал ее взглядом и не начал разговор, которого она боялась. Даша была известна своим спокойным, даже незаметным характером. Она не конфликтовала ни с кем, не спорила с учителями и всегда выполняла задания раньше срока. Одноклассники чаще воспринимали ее как ту, что всегда сидит у окна, или как скромную отличницу. Для большинства она словно растворялась среди стен школы. И именно это порой делало ее мишенью для тех, кто искал легкий способ почувствовать превосходство. В конце коридора уже стояла группа мальчишек, трое старшеклассников, которые часто проводили время, обсуждая громко все, что угодно и разбрасываясь шутками, редко дружелюбными. Они заметили Дашу еще издалека, ее замедленный шаг, попытку пройти максимально у стены, чтобы никого не задеть, и эту привычную осторожность, которую они почему-то воспринимали как слабость. «Смотри, опять идет наша Тихоня», — сказал один из них, высокий и широкоплечий Артем. «Давай спросим, почему она все время прячется», — подхватил другой. Третий просто усмехнулся, для него любое небольшое происшествие было способом развлечься. Когда Даша приблизилась, она услышала их голоса, но сделала вид, что не замечает. Ее шаг стал чуть быстрее, но было уже поздно, ребята перегородили проход. Мальчишки окружили ее полукругом, не давая пройти. Воздух вокруг словно стал плотнее, а Даша почувствовала, как неприятный холод пробежал по спине. «Эй, почему такая серьезная?» – услышала она. «С нами не поздороваешься. Что, мы невидимые?» Даша попыталась тихо ответить. «Мне надо, на урок». Но слова прозвучали слишком тихо, почти шепотом. Ее голос, как всегда, не смог прорваться сквозь их громкие фразы. Артем шагнул ближе и сделал вид, будто хочет лишь слегка подтолкнуть ее, но движение вышло резче, чем он планировал. Его рука ударила ее по плечу, и Даша пошатнулась назад, едва не выронив тетрадь. Коридор вокруг, заполненный другими учениками, казалось, на секунду замолчал, хотя, возможно, это было лишь ее ощущение, мир словно сузился до нескольких лиц, стоящих перед ней. Для мальчишек это было всего лишь очередной пустяк, жест, который они сами не считали серьезным. Они не думали о том, как это выглядит со стороны или что чувствует человек, который оказался в центре внимания и окружен теми, кто сильнее и громче. Но для Даши этот момент стал точкой, в которой привычный страх уступил место неожиданному чувству, смесью боли, напряжения и инстинктивного желания защититься. Она впервые за долгое время подняла глаза. В ее взгляде не было ни агрессии, ни ярости, лишь решительность, которую они не ожидали увидеть. Момент после удара показался Даше растянутым, будто время перешло на замедленную скорость. Она стояла, прижимая к груди тетрадь, и ощущала неприятное тепло в плече, куда попала грубая рука. Но страннее всего было другое, внутри поднялась волна резкого, неожиданного чувства. Не ярость, не злость, а что-то вроде внутреннего толчка, который не позволил ей снова опустить взгляд и сделать вид, что ничего не произошло. Мальчишки, наоборот, нисколько не ожидали, что их легкая издевка вызовет хоть какую-то реакцию. Они стояли перед ней расслабленно, уверенно, будто все в коридоре принадлежало им. Артем отступил на шаг, удивленно вскинув брови, не потому что чувствовал вину, а потому что не понял, почему девочка, обычно тихая и незаметная, вдруг замерла и посмотрела прямо ему в глаза. «Ну что ты?» – попытался он усмехнуться, «мы же просто…» Но фраза так и зависла в воздухе. Даша сделала глубокий вдох. Не громкий, не решительный, скорее осторожный, как будто проверяла, есть ли у нее силы вообще продолжить. И эти силы нашлись. Она почувствовала, как постепенно выпрямляется спина, как ноги перестают дрожать, а в груди появляется спокойная, твердая точка, та самая, что делает человека способным сказать «хватит». Коридор вокруг продолжал жить своей жизнью, кто-то проходил мимо, кто-то переговаривался, кто-то ничего не замечал.
Но рядом с ними будто возник невидимый круг тишины. Мальчишки переглянулись, сначала удивление, потом раздражение. Они привыкли, что люди перед ними отступают, а не наоборот. «Эй, тихоня», — сказал один из них, делая шаг вперед, — «мы вообще-то разговариваем. Не надо строить из себя». Но договорить он снова не успел. Даша подняла руку, защищая пространство вокруг себя, не резко, а уверенно, будто выставляла перед собой невидимый барьер. Это движение получилось естественным, она лишь оттолкнула его ладонью, чтобы он не приближался. Ничего агрессивного, просто попытка сохранить дистанцию. Однако мальчик не ожидал сопротивления. Шагнув ближе и не рассчитав силы, он потерял равновесие и качнулся в сторону. На секунду его лицо исказилось удивлением, он был уверен, что перед ним человек, который никогда не ответит. Но теперь перед ним стояла девочка, которая впервые позволила себе сказать «нет» не словами, а действием. Артем поднял руку, словно хотел схватить ее за локоть, но Даша инстинктивно остановила его жестом, быстрым, но точным. Она отступила в сторону, освобождая себе путь. Движения были настолько собранными и четкими, что мальчишки растерялись больше, чем от любого крика. «Отойдите», — тихо сказала она. Голос звучал мягко, но уверенно, «мне нужно пройти». Эта фраза прозвучала словно рубеж, который они прежде никогда не видели у нее. В ее голосе не было угрозы, только спокойное требование уважения. И именно это заставило их замолчать. Окружающие ученики начали оборачиваться, замечая необычную сцену. Кто-то посмотрел с удивлением, кто-то с интересом, но никто не вмешивался. Даша же не ждала помощи, она просто сделала шаг вперед, защищая свое право на спокойный проход по коридору. Мальчишки, не привыкшие к такому повороту, поначалу хотели что-то сказать, но слова застряли у них в горле. В их взглядах мелькнуло непонимание, они ожидали реакции страха, но получили твердость. Даша прошла мимо, держа голову чуть выше, чем обычно. Внутри еще оставалась дрожь, но она уже не казалась слабостью, скорее следствием того, что она впервые отстояла себя. За ее спиной ребята молча переглядывались. Никто из них не мог признать, что почувствовал растерянность, но именно она и висела между ними. Коридор снова наполнился обычным шумом, но для Даши этот утренний момент стал чем-то гораздо большим, чем стычкой. Это было ее первое, пусть небольшое, но настоящее проявление силы, силы не напасть, а защитить себя. Сергей Николаевич, учитель истории, шел по коридору быстрым шагом. Он хорошо знал школу и ее утренний ритм, поэтому сразу почувствовал, в воздухе что-то не так. Там, где обычно стоял шум и гул голосов, возникла странная пауза, будто кто-то выключил звук ровно в одном месте. Приблизившись, он увидел троих старшеклассников, стоящих неловко, будто их застали за чем-то нежелательным. Чуть дальше шла Даша, тихая, спокойная девочка, которую учитель знал как трудолюбивую и скромную ученицу. Сейчас ее шаг был осторожным, но уверенным. «Что здесь происходит?» – твердо спросил он. Мальчишки вздрогнули. Один отвел взгляд, другой глубоко вздохнул, а третий попытался сделать вид, что все нормально. Но по их лицам было видно, ситуация далеко не обычная. «Мы просто разговаривали», – пробормотал один из них. Сергей Николаевич нахмурился. Втроем. И почему разговор выглядит так, будто кто-то кого-то загнал в угол? Даша остановилась. Она не любила жаловаться, но понимала, промолчать значит позволить подобному повториться. «Они задержали меня», — тихо сказала она, — «я просила пройти. Я просто защитила себя». Учитель внимательно посмотрел на девочку. Он видел, что она говорит честно, ее плечи были напряжены, но взгляд твердый. Затем он перевел взгляд на мальчишек, и все понял без лишних словарей. Все четверо, в учительскую. «Сейчас», спокойно, но строго сказал он. По коридору пронесся легкий шепот, не каждый день учитель истории вмешивался так решительно. Но ученики быстро разошлись, понимая, что зрелище закончено. В учительской Сергей Николаевич усадил всех за стол. Он не торопился, не повышал голос, просто смотрел на ребят так, что те сами начали ерзать на стульях. «Объясните», — сказал он, — «почему вы решили, что можно мешать человеку спокойно идти по коридору?»
Ответы были скамканными. Мальчишки пытались оправдываться, но в их словах звучала растерянность. Они не ожидали, что Даша окажется способной дать отпор, и не ожидали, что учитель так резко вмешается. Когда они договорили, учитель повернулся к девочке. «Даша, расскажи, как все было». Она не драматизировала, спокойно изложила, что попросила пройти, что ребята не отреагировали, и что она просто попробовала оттолкнуть руку, когда один из них приблизился слишком резко. Сергей Николаевич слушал внимательно, не перебивая. «Понятно», — сказал он наконец, — «Даша поступила правильно. Она никого не провоцировала, она защищала себя». Слова были короткими, но их было достаточно, чтобы мальчишки поняли, что ситуация серьезная. Не потому, что их собирались наказать, а потому, что впервые кто-то ясно указал им на их ответственность. Учитель дал им небольшую, но очень прямую лекцию о уважении, личных границах и последствиях даже безобидных действий. Мальчики слушали молча. Когда разговор закончился, Сергей Николаевич улыбнулся Даше. «Ты молодец. Сегодня ты показала смелость. Это важнее, чем ты думаешь». Даша кивнула. Ее пальцы все еще были напряжены, но в душе появилось новое чувство, спокойная уверенность. Она вышла из учительской и шла по коридору уже иначе. Теперь она чувствовала, что ее видят, и что ее голос, даже тихий, имеет значение.